4 апреля, Козельский район, Губино, камин угловой с открытым порталом. Сделан из, так, вот это вот Кирово-Чепецкий кирпич Лотос, этот Кирово-Чепецкий шоколад. Внизу цоколь из рабочего кирпича Воротынского. Значит, здесь у нас приточная вентиляция под штукатурку, и потом будет стоять прочистная дверца. Уровень пола будет повыше, вот такой уровень пола. Соответственно, цоколь будет поменьше. Цоколь под дальнейшую отделку, ну, либо, скорее всего, искусственный камень. Значит, верх камина тоже из рабочего кирпича под дальнейшую отделку, или искусственный камень, или штукатурка под цвет стен. Значит, верх камина у нас двойной контур, снаружи нагреваться не будет, с теплоизолятором, для того, чтобы в будущем вот там вот наверху, вот здесь, вот где-то здесь можно будет повесить телевизор, прямо задебелиться, на эту кирпичную кладку повесить телевизор, нагреваться не будет, будет надежно. Задвижка от камина у нас на трубе на 2-м этаже. Ну, вот такой вот камин после отделки будет выглядеть вполне респектабельно.